Бездомный мужчина из Горно-Алтайска стал популярен в ТикТоке благодаря своему артистичному исполнению старой нецензурной песни. Про самого мужчину известно немногое. По слухам, он проживает в Горно-Алтайске, но вроде как собирался перебраться в Барнаул. В комментариях под видео утверждают, что он хорошо известен местной публике благодаря своим частым уличным выступлениям, которыми, судя по всему, и зарабатывает себе на жизнь. Среди местных он получил прозвище МС Горыныч, по другой версии МС Змей. Популярность пришла к Горынычу благодаря тиктокеру Cold Xalas. Еще весной 2021 года парень записывал видео с бездомным, где последний представлялся Конором Макгрегором. Приветствую вас, это Конор Макгрегор. Если наберется 50 тысяч лайков, я подстригусь на лысо, честное слово. Но точкой настоящей интернет-славы стал ноябрь 2021 года. Настоящим бенгером стал ролик, где Горыныч исполняет песню «Плыли мы по морю, ветер мачту рвал». Сама песня довольно старая, ее первые варианты встречаются в интернете в 1998 году на сайте Анекдоты.ру. Оригинальный ролик набрал несколько миллионов просмотров, но это не является главным показателем. Основную мощь мем получил в аккаунтах других пользователей, которые делают мешапы, дуэты и пародии тренда. Плыли мы по морю, ветер мачту рвал, капитан с корабля сбежал. Плыли мы по морю, ветер мачту рвал, капитан с корабля сбежал. Я стоял на лодке и держал весло, чем-то уебало и меня снесло. Я плыву по морю, путь промок, пока не куха жопа, я какой-то островок. На острове безумия нету ни души, хоть садись на камни и яйцо чеши. Плыли мы по морю, ветер мачту рвал. Плыли мы по морю, ветер мачту рвал, капитан с корабля сбежал. Я стоял на лодке и держал весло, чем-то упало и меня снесло. Ты просто послушай, окей? Плыли мы по морю, ветер мачту рвал, капитан за с корабля сбежал. Я стоял на лодке и держал весло, чем-то уебало и меня снесло. Плыли мы по морю, ветер мачту рвал, капитан за с корабля сбежал. Я стоял на лодке и держал весло, чем-то упало и меня снесло. Был час не поздний.